как же верить? Так много сегодня проповедуют и так много рассказывают. Уже можно много Библий переписать, и кто-то их переписывает, такие разные вещи говорят. Какое же Евангелие слушать? Каких верующих надо слушать? Иисус Бог или не Бог? Есть наказание от Бога или нет? Есть ад или нет? Надо там жертвовать Богу или не надо? Надо ли там десятину Богу давать? Надо в церковь ходить или не надо? надо пастыря или не надо, надо служителя или не надо. На самом деле веровать очень просто. Иисус, Он пришел, чтобы рассказать то, что было сокрыто от сотворения, от создания этого мира. И многие то, что написано там в Библии, что Иисус говорил, или апостолы говорят, они говорят: но ну, это не важно. Это там переведем так, или переведем так. На это слово 10 переводов есть. Нам нравится этот перевод или тот перевод, и так далее. Это все не работает, это все глупости. Потому что Иисус пришел. И открыл то, что было сокрыто от создания мира. Зачем Иисусу изрекать и приходить и рассказывать, если все уже известно, как некоторые. Ой, я читаю, я уже все знаю. То, что Иисус сказал, не важно, например, что ада нету. Та да, люди там заснули, или Бог никого наказывать не будет. То есть можно все, что Иисус говорил, тогда выкинуть. А Иисус же там в притчах говорил. Ну, потому что тупые, как бы, поэтому он в притчах уже и говорил, что такое притча. Ты показываешь на наглядном примере, чтобы наглядно люди могли воспринимать и понимать эти вещи. Даже как пророки они проповедовали. Исаии говорит, разденься, да, и будешь голым ходить. И пророк там голым ходит. Он может долгое время ходить, и годами может ходить голым. А что ты делаешь? Он говорит: до «Да вас не доходит, потому что Бог начал говорить еще Израилю при Моисее. То есть это, можно сказать, до Вавилона там тысячу лет. Он говорил: вы отступаете от закона, вы нарушаете Слово Божие, за это вы будете наказаны. И это пришло. Да, Бог очень долготерпеливый. Но когда это пришло, то написано: Ты так наказал. Ты так спросил с этого народа, что с другими народами такого не было. Потому что такая осада была, такой ужас был, что люди ели своих детей до такого упадка и до такого осквернения никто не доходил. Почему? Потому что Бог тысячи лет он предупреждал, он посылал пророков, их гнали, убивали проповедников их и так далее. И он ходит голяком, он говорит, а что ты ходишь? Говорит, вот так вот вас голяком погонят в плен в другие народы. И так и было потом. Приходили им за губу или за нос, цепляли кольцо и в цепочку ставили, и все, и галяком вот так вот ввели в плен. И просто даже никто не хоронил. Города, все населенные пункты были засыпаны, просто трупами были. Люди ели просто друг друга. Такой ужас, такие осады, такая беда произошла на Израиль. И особо никто спастись не мог. Кому Бог разрешил спастись, их там в плен увели. И там перечисляются три раза, до пяти тысяч которые в Вавилон увели, остальных всех поразили. Или другой пророк, он там лежит на боку и на лайне, на гамне пеки лепешку. А что ты делаешь? Вот так вот вы будете жить, когда наказание придет, осада придет. И поэтому пророки, они говорят, они плачут, так как Бог ты наказал, сколько он любви дал Израилю, он так как наказал, говорит, ты так никого не доказывал ужас такой конкретно. Для этого приходили пророки, говорят, иди там на блуднице женись, у тебя жена умрет. Ну что это будет знамение для всего этого народа. И таким образом, когда обращали внимание, а что это ты там, пророк, у тебя жена умерла, это Бог вот показал, что то, что будет, а что ты блудницу взял, а что ты это сделал, а что то сделал. Вот это, это как притчи обратить всех внимание, и чтобы люди понимали, и на сегодняшний день кто-то говорит, да, это там притчи или еще что-то, мы не будем слушать. Это да глупости. Поэтому что написано? Что Иисус даже пришел от создания до мира, он открыл и показал вот, диалог в аду, разговаривает с Авраамом. Как туда не попасть? Авраам говорит, слушайте Моисея и пророков. Все очень просто. Кого слушать? Какое же Евангелие слушать? Каких верующих надо слушать? Сегодня верующих много развелось. Те, которые действительно не грешат, те, которые спасают этот мир, те, которые свет, для этого мира те, которые не искажают Слово Божье, те, которые дети Божьи, те, которые действительно не уклоняются от апостолов, пророков. И он что говорит? Хочешь в ад не попасть? Слушай Моисея и пророков. О, а что говорили Моисея и пророки? А Моисея и пророки они говорили, что придет Христос, придет. И они говорили о божественности Христа. Сегодня многие говорят, тамада нету. Иисус не Бог, например. Да, пророки говорили о Его божественности. говорит, что Он придет и уже будет вечно Христос. Царствовать будет вечно. То есть Христос вечный. Но явно Он тогда не просто человек, да? Вы знаете кого-то такого человека? Я не знаю. Во всей истории хоть бы кого-то такого видели, знаете? Нет, человек, что, он, что черви, что человек. Без Бога это без милости Божьей. Вот и все значит, надо слушать Христа. Мы дожили до этого времени, кто дожил, когда Христос пришел, да? до Христа Моисея пророков, после Христа уже Христа, весь акцент на Христа. А что дальше Иисус сделал? Церковь свою создал, да? Написано, великий Иерей, что он построил храм для Бога, да? Он создал храм, церковь Нового Завета. И что? Иисус взял и послал апостолов. И говорит, Слушайте их. Кто не будет слушать их, не слушает меня. Кто слушает их, тот слушает меня. Не просто церковь, сегодня и церквей хватает, и религий, вот так, и церквей, и организаций этих вот. А апостольское учение конкретно. Там не написано на небе субботники, православные, католики, или свидетели Иеговы, да и так далее. Дети Божии, церковь первенцев. Все. А люди сегодня двигают и что-то свое. А у нас учение такое, у нас такое, учение мнение, это все. Лукавство и сатанизм. И поэтому сегодня, когда ты читаешь, так, что из апостолы говорят? Иисус Бог или не Бог? Бог. Что апостолы говорят? Есть наказание от Бога или нет? Есть. Что апостолы говорят? Есть ад или нет? Есть. Надо там жертвовать Богу или не надо? Надо. Надо ли там десятину Богу давать? Что апостолы говорят и что Иисус говорит? Больше надо давать. Потому что написано, да, пятая глава того же Матфея, «Ваша праведность, если она не превзойдет праведности книжников и фарисеев, вы не спасетесь. Тогда вы не дети Божьи». А книжники и фарисеи не давали десятину. Поэтому это минимум вообще. И так далее. То есть наше спасение на твердом учении апостолов и пророков ни вправо, ни влево. Чего апостолы говорят? Надо в церковь ходить или не надо? Они жизнь полагали и строили, и созидали церковь, как Иисус. Надо пастыря или не надо? Надо служителя или не надо? Надо Бога славить и прославлять или нет? Скинию Давидову Бог восстанавливает два, которые пророки сказали. Амос, там 9 глава написана. Поэтому каким образом мы можем, чтобы не попасть в ваты, чтобы не попадать под проклятие? Это Иисус, и это тех, кого послал Иисус. Апостолы и пророки. Апостолы и пророки, они написали Новый Завет. То есть апостолы, они были научены Иисусом, и они истолковали то, о чем говорили пророки. Сегодня многие берутся и пророков толковать, ты говоришь, ну извини, но в Новом Завете другое сказано, например. И сегодня пытаются Ветхий Завет толковать как угодно. Подожди. Кто может лучше истолковать? Для этого были посланы апостолы. Сегодня очень много разных там лжеучителей, понимаете, фарисеев, деятелей всяких сегодня, очень много таких учителей и проповедников, которые в духе Антихриста движутся. Есть Антихрист, но есть тот, кто движется в духе Антихриста, который противоречит апостолам. То есть для этого апостолы и были посланы, сам Бог их научил, сам Господь их помазал и послал, чтобы они истолковали нам. Поэтому мы твердо должны стоять на учении Нового Завета, на учении апостолов. Потому что Иисус сказал, кто их слушает, меня слушает. И которые четко сказали, что Иисус – Бог, что церковь надо, что пастыря надо, что жертвовать Богу надо, что наказание будет, что есть благословение, что есть проклятие и так далее, и так далее. То, о чем сегодня пытаются спорить. А давайте об этом поспорим, а давайте о том поспорим. А что Павел, он говорит, да вообще ты этими баснями не занимайся, этим сатанизмом. Это все ересь, это все садукейство, фарисейство, это все сектанство. На чем надо сосредоточиться? На славе Божьей, на спасении этого мира. На что нужно смотреть сегодня? Кто какой результат принес? Сколько пошел человек и достиг людей? Понимаете, вот как пророки шли, их убивали, они проповедовали, не спасали. Как Иисус, Он спустился и пошел за нас в ад, например. Очень страшно, если верующие, они не благовествуют. Поэтому Иисус говорит, вы свет, вы должны освещать этот мир. И тогда не будет крови и не будет греха этого мира на тебе. Но если ты это не делаешь, это беда. Надеяться, что ты просто спасешься, потому что ты там хорошенький или что-то, не проповедуя, не просвещая других, это беда. Это все грехи их, они лягут на тебя. И Бог об этом предупреждает пророков. Бывает, пророков призывают, и пророки, они в выступления даже ходят. Понимаете, они, знают, что эти люди, они такие противные, такие с медными лбами, с каменными сердцами и так далее. Бог говорит, ты будешь как алмаз, будешь резать их и так далее. И говорит тому языке, языке неделю там выступления, Бог его опять выводит. Говорит, давай пророчествовать. И человек, он в таком шоке, и многих пророков убили за то, что они говорили людям правду. Поэтому это ответственность верующих людей проповедовать Библию, говорить что и как. Не говорить, а ада нету, оживите как хотите, проклятия нету, ничего нету, Бог ⁇ это сплошная любовь. Это грехи всего этого мира, они будут на таких верующих. Каждый, кто пойдет потом в ад, его грех, он будет на таком верующем тоже. Бог об этом предупреждал, и Изикею, и Еремию, и даже что там случалось. Многих убили, гнали пророков. Цена. Но это ответственность. Если ты говоришь, я верующий, ты знаешь Бога, ты должен проповедовать. Это твоя прямая ответственность. Покажи, кого ты спас. Покажи, как ты спасаешь. А если ты хлопаешь в ладоши этому миру, Поэтому всю безбожию, беззаконию поклоняешься, сидишь просто на этом интернете, новостях, телевидении и так далее, как лопух. Какой ты там верующий? Поэтому слушайте Моисея и пророков. В какую церковь выходить? В апостольскую, конечно. Нужно слушать апостолов. А все, что не то, что апостолы говорят, все это ересь, все это сектанство, все это сатанизм. За всем за этим стоит Дух Антихриста которую он пытается сбить, отвести действительно от Христа. Поэтому Иисус пришел, как пророки всегда показывали какие-то вещи даже до себе и так далее, он через притчи уже объяснял, чтобы людям доходило. И он открывал то, что было сокрыто. Аминь. Да благословит вас Господь, чтобы вы услышали. И Христос, пускай будет каждый день теперь главный в вашей жизни. Слово Божье, Библия. Главное будет в вашей жизни. Аминь.